Доброго дня, шановні глядачі. Розпочинаємо телепередачу будні ОСББ з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похільчук, голова правління Ради Голів ОСББ. Сьогодні наша передача завітала в гості на Соборну 32, голова правління Романенко Ірина Іванівна. Доброго дня, доброго. дня. Ірина Іванівна, скільки пам'ятаю ваше ОСББ, скільки у вас проблема з прибудинковою територією, всі хочуть щось у вас там побудувати. Розкажіть, що на цей раз. На этот раз планировали 16 этажку, 180 квартир. Ну, такой проект вообще-то он красивый. Сам по себе он проект очень интересный, современный, красивый. Но он никак не вписывается в наш центр города. Во-первых, 16 этажей. Во-вторых, 180 квартир. Три этажа подземных гаражей. Если кто попадет в центр города, именно в наш район, посреди дня, он просто не проедет. У нас останавливаются все машины, которые есть только в районе. И это имеется до Пушкина 4, Горано и все прочее. Если взять историю этого, этой прибудинковой территории. Кстати, мы создали... вот там ее, ее величина? У нас 9 соток. Нет, это ее территории. территория, да, наши... где хочет... А, вообще 21 сотка. На 21 сотки. Но дело в том, что в эту 21 сотку вошло наших 9 соток. Почему-то они снова сейчас стали под адресом Шопена 4. Хотя всю жизнь это... это, Но ну, имеется в виду до вот этих махинаций с прибудинковой территории, по-другому я не назову, только махинациями. Это была прибудинковая территория Соборная 32. Мы можем подтвердить. А до этого... Это был пришкольный участок средней школы номер 9, до того, как там появилась ГОРОНО. Я живу 50 лет в этом доме, я хорошо помню эту историю. То есть это никогда не было улица Шопена 4. Вы, Галя, были, когда нам презентовали этот дом? И почему-то уже улица Шопена, которая, кстати, есть с 30-х годов прошлого века, мы нашли все польские и советские карты тех времен еще до того, как были даже вот эти девятиэтажки, которые рядом возле почты находятся, то там эта улица Шопена всегда была перпендикулярна улице Соборной, ну, как она в тот момент называлась. Но никак она не заходила в наш двор. А теперь почему-то на презентации выяснилось, что улица Шопена находится в нашем дворе, которым мы пользуемся как просто межбудинковый въезд. Понімаєте, Я не розумію, чому не займаються які-то вже, навірно, органи управлінням архітектури. Що взагалі це було останній раз? Ми зняли сюжет про ваш будинок. Давайте його переглянемо. Мешканці будинку Соборна 32, що у самому центрі рівного, вже не один рік не можуть домовитися із зі міською владою щодо занедбаного дитячого майданчика, який знаходиться поруч. Адже ще у 2005-му місто передало його в оренду управлінню капітального будівництва. З того моменту ніхто нічого не робить, хоча раніше, за словами мешканців, вони за майданчиком доглядав. Та ще с 1959 року Мы все-таки за то, чтобы эта площадка осталась как ну, спортивная, детская, хозяйственная площадка для жителей не только нашего дома, потому нигде ни у кого нету, ни 26-го, ни 22-го дома нет, ни 34-го толком нету, а именно сделать общую такую зону отдыха, в том числе и, возможно, как-то разгрузить наш двор от машин. Минулого тижня мешканці дізналися, що на цьому майданчику планують збудувати 16-поверхівку та навіть організували акцію протесту під будівлею управління архітектури міста. Але це так нічого й не дало, пообіцяли лише розробити детальний план території. Голова правління каже, вони просять тільки надати їм цю прибудинкову територію, облаштовувати вони готові її самі, адже майданчиків поруч немає, і практично мешканці ще трьох сусідніх будинків не мають де гуляти з дітьми. Много, много у нас и колясок, много и детей, много. Не только вот такие мелкие, которые к песочницу давай. У нас очень много подростков, они все собираются в 15 школе. Понимаете, во-первых, там неконтролируемо. Там закрытый двор и все прочее. Я считаю, что если бы вот здесь они были, то и взрослым, наверное, неплохо будет спортом позаниматься, чем у компьютера сидеть. Та майданчик не єдина проблема будинку, адже через те, що в них немає прибудинкової території, у дворі влаштували справжню автомобільну парковку. І це здебільшого не автівки мешканців, а тих, хто працює поруч. Це ще небагато автомобілів, так як сьогодні не знаю, можливо, немає наради міськно, а так завжди то тут в два рядки стоять автомобілі. Проїхати цією стороною практично в двори неможливо. Залишається лише виїзд через мови узвіз. Ну і зрідка є можливість виїхати. Сторону через сторону укротовиком. Але на наразі ну, це ще не багато автомобілів, як ви бачите. ОСББ у будинку створили ще у 2008 році, і хоч він невеликий, всього два під'їзди, 30 квартир, нагальні проблеми вже встигли вирішити. Утеплили будинок, замінили вікна та двері у під'їздах, встановили індивідуальний тепловий пункт та повністю оновили електрику, адже до того у будинку було шість пожеж саме через неї. На черзі заміна покрівлі. Проблема, звісно, нас 59-го року. Там когда-то меняли шифер, когда-то, это было лет 30 или 40 назад. И все, а это ж балки, и все. Ну вот закончим утепление, будем думать, как дальше. Но ну, это будет очень дорого для нашего дома. Но шашатровая крыша – миллиона полтора, а 30 квартир. Мешканці не збираються здаватися та до останнього боротимуться за свою прибудинкову территорию. Планують розпочати збір подписей. Анастасия Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Ирина Ивановна, ця прибудинковая территория, вам не удалось ее оформить у постоянном использовании чи в приватной власти, как тогда пристроили? Не невзирая на А какая причина? Причина вот это именно дорога, межбудинковый въезд. Почему? Потому что никто не объясняет, из чиновников, ни в управлении архитектуры, нигде, что надо было, оказывается, вот, ну, видите, я же тоже небольшой специалист в этом деле, оформить сервитут то есть на совместное користование. Дорогой. Дорогой, да, вот этим вот проездом. Это не дорога, это проезд. Но это надо было, чтобы когда мы подали документы, управление архитектуры со своей стороны вышло на управление капитального строительства, который имеет договор аренды с Мирской Радой на эту делянку. И как-то нам это все выйти из положения. Тем более, мы идем на переговоры. Мы не то, что говорим, нет, не стройте, нет, ничего не делайте. Давайте вместе подумаем, как выжить в этом районе. Потому что старые дома, старые постройки, везде свои, свои проблемы, нигде нет пребудинковой территории. У нас весь район ходит, белье вешает как бы то ни было. На вашу На нашу вот эту территорию. Ковры выбивают, чистят ковры. К сожалению, не играют дети. Раньше играли дети. Потому что там еще сохранился щиты э, щит баскетбольный, типа ворот футбольных. Потому что, ну, современные дети, и потом он захорачен, этот участок. Мы за ним много лет смотрим, мы можем предоставить документы, как ОСББ. Мы стригем траву. Мы обязательно весной выходим чистим эту жильцы площадки. Никто же ничего не делает. Я не понимаю, как могут ОКБ распоряжаться столько лет этой площадкой и даже ни разу не порезать траву там. Ирина Венна, вы досконало выучили это питание. А в каком году ОКБ отримало у аренду эту прибудинковую территорию? В 2005 -м. Вашу по да, Любдункову, да, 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 да. Вот Они с 2005 -го года року... идет война. Мы там и валили заборы и что только не делали, потому что в принципе там началось все немножко раньше. Между соборной 34, 9 этажкой нашим хотели построить ресторан, даже все огородили. Вот, то есть куплено было маленький магазинчик сейчас Марцель, а потом ресторан. Вот с этого времени наш район закалился. И мы теперь никого туда не пускаем, потому что я считаю, что, ну, как вот на мое, так сказать, мнение, которое человек прожил уже в этом городе 50 лет, вот эти стройки, театральный какой-то там дом, это Манхэттен, я беру только центр. Я не беру уже там Бацевкут, я там не очень знаю. Вот, это же какое-то, ну, уродство, я бы сказала. Вот как, по-моему, как инженера-строителя, это уродство. Это портится город. Я не понимаю, как эти застройщики, жители нашего города, могут такое делать. И вы знаете, что в нашем доме, вот этот, который планируется, уже продают квартиры в интернете. Вот этому 16 по да, верхому, уже так продают. Будивная Рада навіть перед проектным а, а потом эти застройщики, так сказать, инвесторы, будут плакать под Минской Радой и говорить, что их обдурили. Ну то хоть пусть придут, посмотрят куда они собираются это все строить. Мы вот так в районе много говорим об этом. Люди, которые живут чуть выше. Я видела генплан в 2005 году. Но я не знаю, он ли сохранился. Вот эта часть Майлового узвиза, которая за нами, она действительно под застройку. Под жилищную застройку. Но там ограничена этажность. Справа в том, что, как на меня, мне кажется, там проблемы еще и с э, грунтовыми водами. Очень большие Их проблемы. И канализация стара. Есть, там все старое. Там даже польская есть канализация. Дело в том, что я когда приехала, это был 1971 год, ровно дом наш стоял, но он получился как бы недостроенный. И вот люди, которые получили там квартиру, они же еще все были живы, сейчас уже никого нету, вот, говорили, что дом должен был иметь другую конфигурацию, Ну, в связи с тем, что там плывыны не стали строить. Вы знаете, советским инженерам, дослідникам я больше доверяю, чем современным. Мне, здається, не, здається, треба бути будівельником, щоб зрозуміти, що викопати. Трохи яростно з для авто, це небезпечно. Ну, всі сусіди, которые выше живут, говорят: "Вот мы там и жить будем". Входа на той трех яростно говорит, потому что наши дома просто съедут. Ну, я не буду утверждать, может быть, новые технологии, может быть, там не будут бить сваи, а будут давливать. Я все согласна. Но покажите, как это все будет выглядеть. Куда мы будем, э, ну, вот хотя бы ковер выбить или мусорку. Вот возьмите, элементарная мусорка, стоят баки. Каждый раз это все с баков выметается. Я же уже писала на міську владу, чтобы тот, там огородили. Ну что это за конструкция? Это же временная конструкция. У КБ не дала дозвел сделать. Пришли, все померили, чтобы сделать. Ну, знаете, как огораживают это все с крышей совсем. У КБ не дала дозвел, это наша территория. Скажите, пожалуйста, они вообще городские жители или так? Ну не знаю, чи вони міські жителі, але 16-поверховий будинок, 180 квартир, так як 115 машин, так як задавалося питання на містобудівній mm. раді, кудою вони просто не без навіть без їхнього власного транспорту, де Мають ходити ці люди. Це ж це ну, 360, раміння. навіть якщо враховувати врахувати їхні передпректне там розгляд, що було заплановано по дві людини у квартири, хоч це неправильно. Ну, ну звісно, буде, такого не буває. звичайно, що mm -hmm. ж будуть жити повні сім'ї. Mm -hmm. Ну і ходити немає де. Я думаю, еще я вообще треба... считаю, что здесь ну, надо, надо, надо облагораживать. Там действительно не очень красиво остались гаражи той старой библиотеки, которую тоже, кстати, снесли в это в крещение. Зимой солдатов нагнали и снесли. А это было историческое здание. А, в принципе, у нее есть а своя в каком история. Есть, значит? это было в 2005 году, 19 сентября. То, чтобы это забудовано? Да, да, чтобы показать, что там ничего нету, Понимаете, и вдруг наша стала площадка, улицам Шопена 4. Я вообще считаю, что этим должны заниматься правоохранительные органы. Каким образом под одним кадастровым номером совершенно другой адрес оказался? Ну площадки ріна ви будівельник. Ну будівельні майданчики дають раз часом адреси зовсім не такі, як вони є поштові. No. Це видно, у них будівельників якісь там свої, свої, розклади. свої розклади. От ви будівельник, інженер-будівельник, що ви бачите взагалі там можливо щось побудувати? Можливо. Чи треба боротися до той з... можливо? Ну тільки так, щоб цей весь район був уже понятен, як він застроїться. Понимаете, наша позиция не такая. Нет, вы сюда не идите, мы вот все такие крутые, мы вас не пустим. Нет, пожалуйста. Но первый же дом был совсем другой, первый дом был пятиэтажный. То есть вы тоже воевали. Ну, это первый, с которым мы воевали. Это самое. Он же был там два этажа офисных примещений. Никаких гаражей, между прочим, не было. И три этажа жилых. И потом же, что мы договорились с Интергалбутом, которые начали постоянно обманывать, и поэтому мы, собственно говоря, уже теперь ухово стро держим. Mm -hmm. Они хотели построить его тоже без особых так напряжений. А потом же договорились, что у нас же еврейские домики в этом самом во дворе, их так вроде бы как не видно, но они существуют. Они даже без фундамента. То есть вот они стоят, они очень старые и все прочее. Там живет на данный момент семь семей. И в доме, там, где это еще там есть дом, где поликлиника. Они же их пообещали снести это все и построить дом буквой, так бы разверен на, на малый узвец пятиэтажный, буквой Г вот так вот, как бы к нашему дому. Ну, оно не пристройка, но в принципе, и сделать общий двор. Нормально. Нормально. Только люди за эти годы уже там этот дом еврейский освоили, потому что там был туалет во дворе, и канали... не канализации, только вода была. Уже все попроводили, у них уже газовое отопление, все на свете. Понятно, что люди не могли ждать бесконечно, 15 лет, между прочим, что здесь когда-нибудь кто-нибудь что-нибудь придумает. Но, наверное, есть такие возможности для людей сделать, чтобы они переселились и как-то действительно освоить этот район. Потому что, ну, честно говоря, страшновато там, страшновато. Надо деревья почистить, нам, да, нам разрешить эту площадку почистить от тех кустов. Ну, что мы можем сделать? Мы, мы одну песочницу поставили, и то интергал Буд позвонил. Почему вы ее поставили? Так, а что-то песочница? То есть перед этим передавало делянку под будивницу для интеграл буда. Ну, интеграл буд да, я... на сегодняшний день не буду. Не буду. Он ушел вообще. Знайшли другого. Ну, тут вообще трудно понять, что там знаешь, потому что ходили, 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 все пытались как-то развести, понимаете, то есть, ну, обмануть. Они давали нам размеры делянки рассказывали: здесь ваша будет прибудинковая территория, а там же есть нормы. И когда я садилась, просто посчитывала, получалось, нам дают прибудинковой территории на делянке, которая будет относиться к дому на 4. Ну, там создается УСББ. Ну, естественно, кто нас туда пустит. Но если еще люди нормальные, адекватные, то, может быть, как-то, ну, извините, прожить 50, 60 лет дома в 59 году, и он был сдан в эксплуатацию, то есть в прошлом году ему 60 лет, и сказать, что он не имеет ни земли, ничего, и вообще непонятно, что в городе он что, с Луны спустился. Вот те, которые с Луны спускаются со своими деньгами, пусть к нам подстроятся, а не наоборот. Ну, звичайно. Ірина Івановна, розкажіть ще трішечки про ваше ОСББ. Як ви живете? Е, ви багато всього зробили в будинку і автономне опалення. Без... Звичайно, що були проблеми. І чим вони закінчилися? Всі відключені вже? Все, як... автономне опалення поки не закінчилось. При цьому що всі відключені. В 2016 році нам установили в чекватої програмі на опалення. Мы сделали новый технический паспорт дома, где пришла фирма, которая точно зафиксировала, у кого автономка на тот момент, у кого не автономка. То есть э, люди платили по этому счетчику те, которые пользовались центральным отоплением. А ну, сколько таких квартир? Было? было на тот момент 11. Вот. Большинство все-таки было уже с автономной. Я скажу, Галя, может быть, мы бы поремонтировали это отопление, но на момент образования СББ уже 8 квартир имели автономное отопление. То есть дом маленький, 32 квартиры, 8 имели. Собирать деньги 8 вам квартир никогда не сдадут. А что такое сделать старое ржавое отопление? Выбросить все и новое поставить. То есть всегда найдется, у нас есть пару квартир, самых бедных, в кавычках, самых несчастных, которые никогда не платили вот этот Несок. Тогда было всего 20%, если бы вы, вы же тоже делали. Всего 20%, но они его не платили. Люди гасили. Вот. И получается, теперь 8 квартир нету. Вот, получается, а, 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 этот внизу кафе тоже по документам не имел, но он имел автономное опалывание. По документам, кстати, ничего не было. Вот. И разобраться было там сложно очень с этим всем центральным опалыванием. Поэтому, честно говоря, у меня было свое опалывание. У вас тоже было автономно? Да, уже на тот период у меня было свое автономное. Я спокойно получила, когда всем давали дозвола, без всяких взяток и без ничего. Но взялась за это, потому что я, как подумала, там трубы действительно, ну, ну, 60 лет дома, что вы хотите. Но... Это еще хорошо запас был э, этого всего. И на, на данный момент, в прошлом году, у нас уже центральное отопление не работало. То есть все сделали потихоньку, со скрипом, с чувством, с толком, с расстановкой, но сделали. Мы не включили отопление, так как у нас есть счетчик, нам его не насчитывают. Но у нас проблема с теми людьми, которые в 2011 году сделали отопление и которые не хотели э, ревно теплоэнерго признать, что они сделали отопление. П'ять п'ять лет вони їм насчитывали деньги, пока не з'явився счетчик в 2016 году. Тобто ви ви вийшли становище тим, що є загальнобудинковий лічильник на тепло, да. і вы просто не включаєте на ньому ну, нулі, нулі і ви все. не платите. Звіти здаєте, а не платите. Ні, звіти теж не здається. Все ж це этот пі джіпіес. Приходять добре не вана, а цей типовий лічильник треба робити повірку. Да, вот у меня Он не працює. Поверку. Надо делать отключение дома. Надо реально сделать отключение дома. И что дома. вам у Ревна Теплоэнерго? Пусть эти люди за пять лет за непользование этой заплатят деньги. Которые не пользовались. Они не пользовались теплом, и все это хорошо знают. Тобто и, и термин позывной давности, и все, по, все прошло. А не на них подавали в суд? Нет. Они подавали, скасовали, и все. Понимаете, я не знаю, что это Ревна Теплоэнерго, оно работает или не работает. Если вы видели, что идут долги, вы же должны были вовремя в суд подать. Если бы суд присудил, куда бы люди делись? Конечно бы заплатили. То вам нужно все равно делать поверку лечильника, бы вас не отключают. Да, да. Понимаете, сейчас такая какая-то ситуация двоякая. Вроде бы как за что делать? Мы же им не пользуемся. И в то же время, а мы не сделаем, чем это для нас закончится. Но они не смогут приписать на, Но они могут посылать тогда на эти самые, на показания счет, э, ну, на, на площадь. Да, то вам треба все время заработать. Да, полиции, вот сейчас да? этот вопрос у меня уже встал, потому что, я не знаю, в 2016 году, сколько там, раз-три года делается, я как-то даже и не вникала в это. Я даже не думала, что так получится, потому что я считаю, что все-таки ревно теплоэнерго могли на тот момент дать людям э, у них такие есть дело в том что у нас несколько квартир на те которые не считаются тепло но они имеют не решение комиссии. А внутреннее решение Римна теплоэнерго. То есть сделался проект, это дали умовы. технические умовы и людям дали такую бумажку, которая позволяет им говорить, что у них нет автономное, что у них автономное паление, и им не насчитывали. Но почему-то этим людям это не сделали. Скільки я не добивалась. і передачі не і скільки ми нікуди не писали нічого, я, я не розумію, чому так вийшло. От чим ми так провідали перед містом, що нас так вчили, не знаю. У них є така голова правління, як ви. Я думаю, що все в вашому будинку буде добре. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякуємо, що до нас завітали. І вам дякую. Рада голів ОСББ повідомляє, що щоденно з 15-ї години до 18-ї за адресою проспект Миру 7 А у приміщенні Проспілок проводиться зустріч із членами правління ОСББ із головами правління ОСББ і просто з мешканцями. До побачення до зустрічі.